а вообще хочу показать, у меня тут, смотрите, видите, я купила на Яндекс.Маркете, заказала, тоже по рекомендации одного блогера увидела, купила вот такие формы. На них, кстати, написано, что Лазерсон их рекомендует, видите? Вот, но это я не у Лазерсона увидела, а увидела на канале у Насти Лимонадовой. Лимонадова про ЗОЖ есть такой канал. Я у нее увидела и заказала все такие формы. Кому нужно, ссылочку на них тоже вам дам. Это Кукмара фирма. Вот видите, тут написано. Вот. Собираюсь в них печь хлеб. Ну, вы знаете, что я тут осваиваю русскую печь вовсю. Вот. В общем, сейчас я хочу эти формы обжечь. Их нужно обязательно обжечь, прокалить. Ну, в общем, чтобы здесь создался защитный слой, такая пленка. И чтобы потом хлебушек к ним не пригорал. В общем, сейчас я и буду этим заниматься. Извини, Лазерсон, я сняла наклейки. Думаю, что в хлебе они не пригодятся. Первый раз формы надо немножко помыть. Сейчас мы это сделаем. Тепленькой водичкой, губочкой и протереть тряпочкой. Ну, просто чтобы такое, скажем, заводское с них смыть. Так вот я их мою. И сейчас я их насухо вытру. Формы эти алюминиевые. Вот такой прям у них толстый алюминий. Сделаны они по ГОСТу, там написано. Разных размеров они есть. Ссылка на Яндекс.Маркет будет в описании к видео, кому нужно. Вот, стоили они где-то 320 рублей одна форма. Все, теперь вытираем насухо. Для того, чтобы печь хлеб, это алюминиевые формы. Их нужно определенным образом подготовить, эту поверхность, чтобы хлеб не прилипал. Смысл в том, нашего обжига будет, что на поверхности всей формы должна создаться такая антипригарная пленка. По такому же принципу обжигают перед использованием чугунную посуду. Итак, формы помыли, они у нас сухие. Предварительно смазываем их растительным маслом. Я беру обычное масло. Ну, есть советы, кто-то предлагает там льняное масло, виноградной косточки, горчичное. На самом деле, на мой взгляд, ну вот по моему опыту с чугунной посудой, абсолютно не важно, какое это будет масло, хлопковое кто-то использует. Ну, в общем, можно, на мой взгляд, так не заморачиваться. У меня, например, отличные результаты. У меня много чугунной посуды и с обычным растительным маслом. Смысл в том, что нужно тщательно промазать все, чтобы не оставалось непромазанных мест. Мы кисточкой промазываем форму. Сверху тоже промазываем, потому что здесь хлеб может подняться, да, и чтобы он не прилип вот тут. То есть мы промазываем все бортики. Кстати, в таких формах очень хорошо выпекать творожную запеканку, высокий омлет. Ну, то есть их можно не только для хлеба использовать. И потом при дальнейшей эксплуатации их желательно не мыть моющими агрессивными средствами. Вот излишек масла я переливаю в другую форму. Вот. И снаружи я форму тоже обрабатываю, ну, чтобы она была равномерной и однородной со всех сторон. Что касается, например, чугунной посуды, если вы будете так делать, то ее нужно со всех сторон обрабатывать из соображения, чтобы она не ржавела. Ну, алюминий он не будет, понятное дело, ржаветь. Но так она будет, на мой взгляд, ну, одинаково выглядеть снаружи и внутри, симпатичнее смотреться. Вот сразу видны места, которые мы не промазали. Вот. В общем, со всех сторон вот так обрабатываем. И так поступаем со всеми нашими формами. Почему нельзя, чтобы внутри оставались излишки масла? Потому что когда оно будет обгорать, в том месте, где у вас очень много масла, оно запечется такой лужицей, и потом эта толстая пленка со временем обдерется, и в этом месте будет пригорать. Итак, я делаю вот так со всеми тремя формами. Ну, у нас, поскольку я нахожусь в частном доме, да, у нас вот такая, видите, большая русская печь, она с подтопком и непосредственно с русской печью. Там вот. И сейчас мы подтопок растопили. У нас печечка, вон, видите, как хорошо горит. Поэтому вот в этом вот месте
на плите как бы печи, да, у меня очень жарко, то есть здесь высокая температура, но больше 200 градусов. В том случае, если вы делаете это в городской квартире, вообще хлеб собираете потом в духовке печь, вы просто плиту разогреваете до 200 градусов и в ней будете делать это. Ну, я беру вот формочку, которую я смазала. Еще раз повторю, что остатки масла мы вот так сливаем, чтобы у нас их тут, в принципе, не было лишнего. Но это тоже важно. Форму мы ставим прогреваться, прокаливаться не вот так, а наоборот. Как раз таким образом у нас все излишки масла стекут вниз. Опять же, поскольку у меня это русская печь, у меня вот здесь вот наверху дымоход. И сейчас вот то, что будет гореть, да, масло, оно по сути будет гореть, оно будет дымить. У меня все будет уходить в дымоход, как в вытяжку. Если вы делаете это в квартире, то, конечно, желательно включить вытяжку. И имейте в виду, что будет дымить. Это нормально. И где-то вот в домашних условиях порядка 20 минут при температуре 200 градусов. Ну вот у меня тоже здесь на плите постоит. Потом достаем, охлаждаем. И все, когда она остынет, ее можно будет использовать. Только еще раз повторюсь, нельзя механическим чем-то ее тереть, эту форму. И перед тем, как вы будете выпекать хлеб, желательно смазать форму тоже либо маслом, либо смальцем. И выпекать ничего прилипать не будет. Ну, сейчас, когда вытащу, вам еще раз ее покажу. Ну вот я поставила все 3 формы. Вот прям видно на камеру, видите, как дымок идет. Это масло, оно как бы горит, да, они чадят. Но я говорю, вот в моем случае, так как это все уходит в дымоход русской печи, то у меня в доме, ну, нет этого запаха. Но когда я прокаливала посуду, вот мы в городской квартире жили, то это, конечно, весело. То есть там надо включать вытяжку, открывать окно, и вот эти полчаса, там 20 минут, 30 потерпеть, конечно. Вот. Еще как вариант можно прокалить, например, на мангале, то есть на решетку мангала. Вы кладете эти формы также вниз, да, и также минут 20, когда у вас там, конечно, не огонь, а угли горячие, точно так же прокалывайте, ну, например, в процессе приготовления шашлыков. Вот. И с любой алюминиевой посудой так надо поступить, и с чугунной. Все, я достала формы, вот перевернула их уже на эту сторону. Вот смотрите, какие они у нас стали. Видите? Они все покрыты вот этим вот тонким слоем пленкой от масла. Сейчас они остынут, и все, можно будет в них печь, и ничего у нас не будет прилипать. Вот так. Так что поделилась с вами таким способом. Теперь будем печь хлеб.